Сегодня я закончил класть трубу к данному камину с открытой топкой, сделанной из кирпича. И вот делаю первую пробную протопку, как говорится, запуск. Давайте посмотрим, как будет работать данный камин. Огонь разгорелся. Сегодня 2 апреля 2019 года. Только, как говорится, растаял снег. Клал я данный камин при температуре 5 градусов в помещении с помощью обогревателей. Вот наш камин разгорелся. Хочу отметить, что данная труба на данный момент сырая, но за счет того, что очень хорошая тяга, дым уходит как ему положено. В заданном направлении данный камин имеет зуб. Зуб начинается с 4-го ряда. Для того, чтобы не было сомнений, что камин работает правильно, хочу добавить немного еще полежек. Это первая протопка. Никакое выплескивания дыма нет, его не может быть, если конструкция сделана правильно. Как мы видим, конструкция сделана правильно. Данный камин работает идеально. Да, хочу отметить, что размер топочной части 90 сантиметров, высота 56 сантиметров. Глубина топочной части 56 сантиметров. Топочная часть сделана из шамотного кирпича, сделана под облицовку из красного полнотелого рабочего кирпича. Заказчик будет сам заниматься облицовкой, так как он тоже мастер, занимается строительством. Но камин попросил сделать опытного печника. С вами был Зарецкий Роман.